Константин Симонов. Если дорог тебе твой дом. Если дорог тебе твой дом, где ты русский, выкроен был под бревенчатым потолком, где ты в люльке, качаясь, плыл. Если дороги в доме том, тебе стены, печь и углы, дедом, прадедом и отцом в нем исхоженные полы. Если мил тебе бедный сад с майским цветом, с жужжанием пчел, и под липой 100 лет назад дедом вкопанный землю стол. Если ты не хочешь, чтоб пол в твоем доме фашист топтал, чтоб он сел за дедовский стол и деревья в саду ломал. Если мать тебе дорога, тебя выкормившая грудь, где давно уже нет молока, только можно щекой прильнуть. Если вынести нету сил, чтоб фашист к ней постоем став, по щекам морщинистым бил, косы на руку намотав, чтобы те же руки ее, что несли тебя в колыбель, мыли гаду его белье и стелили ему постель. Если ты отца не забыл, что качал тебя на руках, что хорошим солдатом был и погиб в карпатских снегах, что погиб за Волгу, за Дон, за отчизны твоей судьбу. Если ты не хочешь, чтоб он перевертывался в гробу, чтоб солдатский портрет в крестах взял фашист и на пол сорвав, и у матери на глазах на лицо ему наступал. Если ты не хочешь отдать ту, с которой вдвоем ходил, ту, что долго поцеловать ты не смел, так ее любил, чтоб фашисты ее живьем взяли силой, зажав в углу, и распяли ее втроем, обнаженную на полу, чтоб досталось трем этим псам в стонах, в ненависти, в крови все, что свято берег ты сам, всею силой мужской любви. Если ты фашисту с ружьем не желаешь навек отдать дом, где жил ты, жену и мать, все, что родиной не зовем, знай, никто ее не спасет, если ты ее не спасешь. Знай, никто его не убьет, если ты его не убьешь. А пока ты его не убьешь, ты молчи о своей любви. Край, где рос ты, и дом, где жил, своей родиной не зови. Пусть фашист убил твой брат, пусть фашист убил сосед. Это брат и сосед твой мстят, а тебе оправдания нет. За чужой спиной не сидят, из чужой винтовки не мстят. Раз фашиста убил твой брат, это он, а не ты, солдат. Так убей фашиста, чтоб он, а не ты на земле лежал. Не в твоем дому, чтобы стон, а в его по мертвым стоял. Так хотел он,
его вина. Пусть горит его дом, а не твой. И пускай не твоя жена, а его пусть будет вдовой. Пусть исплачется не твоя, а его родившая мать. И пускай не твоя семья понапрасну пусть будет ждать. Так убей же хоть одного! Так убей же его! Скорей! Сколько раз увидишь его, столько раз его и убей!